И последнее, то, что я выбрал. Когда родители трудятся, а дети наслаждаются жизнью, внуки будут просить милости. Это верно. Вообще это относится к нашему миру сегодняшнему. Родители работали. Нельзя ничего давать детям бесплатно. Да? Вот это вот есть такой закон, да? Да. То есть надо, чтобы они заработали? Толкать их всеми силами на обретение специальности и на освоение жизни. Пока ты существуешь, чтобы они уже сами строили себя. И это называется любовью к детям? Да.